Привет. Ой, блин. Не стоит так отвлекаться от дороги. А почему она спросила не поздно? Ну, потому что в темноте выходите, вы не успели. Агурские водопады. Попаду к вам в блог. Да. У нас новые лица. Наш полугид. Ну да. Ты же рассказываешь все досконально. Значит, полугид. Не знаю. У каждого водопадика есть своя легенда. Да. Эта Да. девочка там от несчастной любви бросилась со скалы, и отсюда пошла вот эта вот слеза, как водопад. А, да ты сюда с гидом, походу, ходил. А они здесь все такие. Вот, там дальше прикольно. Ева знает, за кем идти. Она за Женей бегом бежит. Пошли. Ой, как я безумно боюсь деревянных мостов этих всяких. О, нифига, клево. Ну, пошлите поближе, что клево. Ближе так клевее. Ну, если фотографии делаете, вы снимаете. Она подержи за Еву. Зай, а я сейчас туда пойду, ты смотри меня там. Отсюда? Да. Стой. Продолжим запись. Ева не растоптай. А что, фото не удалось решить? Что, сфоткал ты? Не, поближе. Вон там вон пещера. Когда здесь пересыхают водопады, значит, где воды нету, можно спуститься прям туда вниз и пройти пешком. Так что нам повезло, и будет водопад. Сейчас у вас с другого ракурса. Улыбайтесь. На камеру? Ну, конечно. Сейчас сфоткаю. Я боюсь вот так вот. Идти по глубокому, это страшно. Идем ко второму водопаду. Клево. Что ты говоришь? Красиво. А, ну. Камни такие. А вот он второй водопад. Ева куда-то спустилась. А что, мы к нему не пойдем? А. Здравствуйте. Здравствуйте. Я думал, ты там туристы что-нибудь оставили. Ага. Ева! Оставься, наверное. Мы тут застряли. Пойдем сюда. Ева! Выходи каждый. Я понимаю. А вот отсюда вот. Небо. Ева! Да он тебя спустит! Балбеска.
мокро и скользко. Скользко это точно. Вон туда вон можно пойти, вот там можно чай попить. Потому что в третьем водопаде там места нету где чай пить. Можно скупаться, если есть желание. Да, я думаю, Вода холодно. холодная. Так, давайте еще ниже спустимся. Легких путей не ищем. Спасибо. И Ева идет, конечно. Как же я без тебя-то вообще дошла до сюда? Ты меня бросила на одну. Угорела маленькая. Да, Сейчас пойдем. ты моя молодец. А у тебя телефон в карман не уберется? Нет. Ой, я тебе царапала. Я вообще всегда все царапала. Мужу тебе глазки принесла. Так. Куда идем? Ну, из лексиконов не пропало. Наш пикник. Хрумкой. Кусок жизни выдернули. Вот наш свадебный стол. Праздничный. Пойдем еще на третий водопад. Да? Ага. Конец связи с тобой.